Мимо одной бедной деревни протекает степная река. Жители этой деревни решили выкопать себе небольшое озеро с чистой родниковой водой для обеспечения своих животных и огородов. Чуть дальше по реке жители этой же деревни выкопали небольшой заводок не только для отвода воды, но и для в дальнейшем постройки нового населенного пункта, который будет располагаться между болотом и этим заводком. Если проплыть дальше по реке, река встречается с болотом, но резко отводится от него сама. Эта река проходит мимо одной деревни, у которой есть собственное озеро, которое было выкопано этими же жителями. Это озеро было выкопано из-за родников, которые постоянно били из-под земли и затапливали деревню. Жителям ничего не оставалось, как только выкопать новое озеро. Также жители сделали небольшую речечку, которая входит прямо в самый центр этой деревни. В этой деревне строится первый многоквартирный дом для увеличения жителей. Проплыв дальше по реке, она снова пересекается с болотом, но в конце она протекает через это болото. И снова находит себе русло и утекает в далекие леса, степи и горы.